Привет, друзья! Недавно прокатился на машине и услышал посторонний звук с правой стороны, спереди. Такой резиновый, неприятный, особенно на кочках и при повороте руля. Остановился, посмотрел, колесо все нормально, в принципе, видимых никаких повреждений нет, ничего нигде не попало. Там такой звук, как будто под крылок завернулся, но у меня их вообще в принципе нет, или еще что-то такое. В общем, резиновый, неприятный. Приехал домой, поездка была коротенькая, загнали на яму, посмотрели. Один крутил рулем человек, другой смотрел внизу. Думали, может быть, шаровая опора, но в принципе она вроде бы как нормальная, хотя это мы еще проверим. И нам показалось, что проблема именно в стойке амортизатора, что скрипит именно он. Поэтому сейчас мы машину поднимаем, снимаем колесо, снимаем амортизатор, смотрим, он был, не он, заодно проверим шаровую опору и сделаем выводы, что же у нас скрипело. Если получится, сейчас попробуем продемонстрировать этот неприятный звук, покачаем рулем и будем снимать, может быть, удастся его еще раз показать. Попробовали поворачивать рулем, послушать, но звука скрипа уже никакого не было. Тем не менее, домкрат поставили, машину подняли. Сейчас будем снимать колесо и проверять. Сняли колесо. Диск слегка поржавел. Машинка стояла недели две, наверное, без движения. Плюс весна, у нас сейчас тепло. Все растаяло. Так, теперь мы должны будем залить ВДшкой вот эти 4 болтика. Раз. Вон пониже. Второй торчит. Вон он. Два. И с другой стороны. Сейчас покажу. Вот они. Третий и четвертый. Заливаем ВДшкой их. Они у нас держат амортизатор. Пусть откисают. Вверху я покажу, дверь открою. Там тоже гаечка откручивается. Но она нормальная. Она у нас в салоне. Чистенькая, беленькая. Все, заливаем. Даем немножко времени постоять. И будем откручивать. Но сейчас поставим страховочный домкрат. Еще один. Потому что одного маловато. Для подстраховки всегда нужно использовать второй. И будем двигаться дальше. В салоне мы убираем коврик, чтобы он нам не мешался. Положим пока вот сюда его. Вот здесь отверткой плоской. Поворачиваем. И вынимаем эту вот часть. Убираем в ту же сторону. Здесь у нас кругом виброизоляция, шумоизоляция. И нам нужно открутить вот эту вот гаечку. Сейчас подберу головку и скажу, какая нам нужна. Нам потребуется головка на 24. Откручиваем. Все, вот гаечка. Что у нас здесь? Вороб пошевели, опусти он вниз, нет? Так, ну это пыльник у нас опустился, а сам шток должен выйти. Ага, вот он, вот он. Где оно что скрипело? Может, где-то что-то здесь скрипело, в этой подушке. Где мог быть скрип? Да, может и тут быть. Может и тут быть, да. Подожди. Вот вытаскиваем резиновую часть салона автомобиля. Может быть, скрип был именно здесь. Два элемента вот эти вот друг об друга скрепили. Звук был точно резиновый. Жаль, не удалось показать его, повторить. Такое ощущение, что скрипело где-то здесь. В принципе, да, получается, мы даже зря заливали ВДшкой те болты. Нам даже снимать-то их, в принципе, не надо. Шара в хорошем состоянии. Все, ты вращаешь? Да. Так. Здесь будет видно более-менее. Шаровая здесь стоит сверху вниз, то есть никогда не вывалится палец. Стука никакого нету. Стука никакого нет. Очень крепкая, мощная. Блин, не очень удобно висеть на локтях. Ну ладно. Получается, мы сейчас прочищаем вот эти две резинки. Вот эту. И вот здесь. Почистим. Плюс вот здесь вот. Посадочное место тоже почистим. И поставим на место. Прокатимся и послушаем, будет ли у нас скрип. Поставили на место пыльник. Выдерли песок везде. Смазали здесь силикончиком. Там тоже почистили. И такое ощущение, что амортизатор скрипит во время вращения. Рулем поворачиваешь, шток немножечко вращается и происходит скрип.
Но это мы так предположили, потому что здесь скрипеть нечему. Шаровые хорошие, наконечник хороший. В принципе, тут больше никаких элементов вращающихся и нет, по сути дела. Здесь тоже смазал силикончиком внутренняя часть. Сейчас будем ставить все как было. Так, двери посильнее открою, ничего тебя не зацеплю. Все, открыл. Так, ну что ж, будем ловить. Есть. Ставим сюда. Немножечко берем в сторону. Так, сейчас двумя руками сделаю и продолжу. Гаечку наживил, закручиваем, затягиваем и потом проверяем. Колеса заодно поставим, леять пришла уже пора. Кстати, друзья, лайфхак, как не поцарапать диск внутри, где мы ставим крепеж. Видите, здесь все в идеале. Просто-напросто берем ключ и оборачиваем скотчем, и все. Он нас царапать диск уже больше не будет. Единственное, что хватает этого скотча на 2 максимум замены. То есть я 2 раза в году примерно меняю, но это несложно. 5 минут работы. Зато диск всегда внутри будет чистенький, без царапин, как новый. Пользуйтесь. Колеса мы все заменили, давление проверили, прокатились. Скрип у нас исчез, но остались подергивания, вернее остались, а появились подергивания при повороте руля, особенно вправо, в рулевой рейке. Решили мы проверить уровень жидкости. Посвети-ка в гуре. Вот сейчас ставлю на место, закручу и вытащу. И посмотрим. У нас здесь очень мало жидкости. Просто на кончик щупа. Сейчас подольем и еще раз попробуем завести машину, покрутить рулем. Может быть, проблема была в том, что мало слишком масла в системе. Влили мы в бачок гура жидкости, грамм 50, наверное, не больше. И все, машина стала работать идеально. Никакого постороннего звука нет. Руль кручу, все хорошо, все ровно, все тихо. А ничего не скрипит справа, поэтому проблема исчезла. Так что, ребят, смотрите за уровнем обязательно масла в системе ГУР. И я думаю, попозже немножечко мы его заменим, потому что масло там все какое-то желтоватое. Такое ощущение, что с ржавчиной. Будем сливать и заливать полностью новую во всю систему, чтобы все было у нас чисто. Всем спасибо, всем пока, удачи.